кто-нибудь, то пожелайте. Сегодня мы отмечаем день рождения нашего воспитанника Никиты Хрущева. Он у нас занимается 6 лет в клубе единоборствами. Вот. Поэтому будем его поздравлять. По традиции Макс первый. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья, чтобы никогда не болел, получал первые места и хорошие оценки в школе. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, чтобы получал хорошие отметки, чтобы получал первые места. Ну и пусть у тебя будет все хорошо в жизни. Никит, я тебя поздравляю с днем рождения, желаю добра, счастья. Чтобы ты долго хорошо рос, был хорошим ребенком, но желаю вашей маме долгой жизни. С днем рождения, поздравляю тебя. Хочу, чтобы ты хорошо учился, ты получил первые места, был здоров. Ну и чтобы ты вырос, и у тебя была хорошая жена. Получал всегда первые места, у тебя было все хорошо в жизни и учился на пятерке. Никит, хочу тебе поздравить с днем рождения, желаю счастья, здоровья, крепкого иммунитета, долголетия и всех успехов. Поздравляю тебя, Никита, желаю всего самого наилучшего, чтобы у тебя были первые места и хорошие отметки в школе. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья и первых мест в спортивной карьере. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья, чтобы ты хорошо учился и слушался родителей. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю всего самого хорошего, чтобы ты занял первые места и получал все хорошее. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья, хороших оценок, чтобы все было хорошо в жизни. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья, чтобы тебя в школе не обижали. И когда ты вырос, чтобы тебя не обижали. Чтобы, мне кажется, всегда был позитивным, умным и никогда не болел. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе хорошей жизни, чтобы ты получал пятерки и набрал первые места. Никит, поздравляю тебя с днем рождения. Самого тебе лучшего, чтобы ты получал хорошие отметки, первые у себя места. Никит, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты хорошо растил и слушался своей мамой. Поздравляю тебя с днем рождения и желаю тебе самого-самого наилучшего.